Христос воскрес! В душе весна настала, прошла пора и холода, и слез. Ему, воскресшему, хвала и слава! Он в души нам тепло любви принес. Христос воскрес! И вновь от сердца к сердцу летит на крыльях веры эта весть. И словно мы открыли в небо дверцу, где дел чудесных Божьих не счесть. Христос воскрес, и слово воскресенье не знает уз, препятствий и границ. Чудесный клич победы и недление идет во все места, до всех гробниц. Да, наш Христос, на смерть себя отдавший, Всевышним был из мертвых воскрешен, что каждый здесь по терниям шагавший был свыше с счастьем вечным наделен. Христос воскрес! Пусть радости приливы опять коснутся сердца и ума. Пусть больше, краше будут Божьи нивы. Пусть в нашем сердце не царит зима. Христос воскрес! О жизни новой, вечной, слова Христа нам стали вновь ясней. Мы после жизни нашей скоротечной придем туда, где больше нет скорбей. Пусть весь об этом сердце греет, пусть в сердце чувствует весну, пусть больше будь с Христом светлее, чтоб нам, имея цель одну, прийти в чудесную обитель, где нету горя, нету слез. Туда открыл нам дверь Спаситель и весть об этом нам принес своим чудесным воскресеньем, великим чудом из чудес. И все мы скажем с воскресанием: Христос воистину воскрес! Аминь.